Здравствуйте! Сейчас я вам хочу показать очень классное средство от кашля, которое нужно принимать 3 раза в день перед едой. Это лук и мед. Лук нарезаем. Лук нарезаем такими мелкими кусочками и складываем его в баночку. Вот лук сложила я в баночку. Теперь маленько надо примять его. Затем добавляем натуральный мед. 2 ложки столовые. Так. Затем вот. Затем закрываем крышкой и оставляем на час. Вот смотрите, какой у меня сиропчик получился. Вот такой сиропчик получился. Рекомендую всем, особенно детям. От года начиная и старше. По чайной ложке. Детям постарше, от 7 лет, можно столовую ложку. Будьте здоровы, не болейте.